смотри, значит, дальше вкладываешь арку, армируешь ее сверху. Тут 3 ряда проволоки, это обмедненная проволока толстая. Выгибаешь точно по контуру, все там везде, здесь, воткаешь сюда, втыкаешь, то есть распираешь тут шурупчиками, все, ну то есть вообще все натягиваешь сильно. Здесь мягкая проволока, 2 ряда по бокам. Здесь вот этот ряд тоже армируется, вот. И зуб докладывается до конца, то есть вот здесь проволочки, которые держат вот этот кирпич, чтобы он туда не уехал. Потом здесь все заложится, заложится прям плотно, вот ровно все. И следующий пойдет кирпич один и все. Вот, то есть вот это все закладывается, да? И ну, здесь вот усы за этим из арки там торчат. Вчера мы делали. Вот. Ну и тут все армируется. Вот сзади все закладывается. Потом пойдут кирпичи уже вот так. Так. Вровень с этим, с этой плоскостью. И здесь пойдет начало трубы. Здесь зальется зеркало. Зона разрежения. Тоже будет один из кирпичей для трубы. Ну и короче, дальше по ходу покажу. Сейчас пока арку обкладываем. Вот этот кирпичик уже положили, сейчас этот положим. Ну и дальше будем вырезать.